Добрый день! Хочу представить вашему вниманию колоду Таро Казановы, вернее, показать прежний образец колоды и колоду Таро Казановы 2014 года выпуска. Сравнить их, посмотреть, в чем разница. Ну, прежде всего, вы видите, что разница в рубашке. Вот это прежний образец Две маски. И это рубашка нового образца. Здесь изображен паш мечей. Ну, такая вот черная рамка односторонняя, которая предполагает работу только э, на прямых позициях. Впрочем, прежний образец, учитывая сюжетные особенности колоды, также располагает к работе на прямых позициях. Итак, значит, Колода старого образца имеет номер, имеет надписи на нескольких языках. Колода нового образца имеет только номер, ни одной надписи нет. Для тех, кто только начинает работать с Таро, это не очень удобно. То же самое касается, вот, например, карта «Звезда». Здесь тоже видно, что колода старого образца идет с надписями. И колода нового образца только с э, римским номером 17. Ярким противопоставлением характеризуется старший аркан Солнца, поскольку если в колоде старого образца видно, что это Солнце восходящее, как и должно быть после Луны, после развеивающихся иллюзий наступает утро и наступает ясность. То в колоде нового образца э, краски гораздо более насыщенные и э, непонятно, что это за солнце. Тем более в черной рамке оно выглядит скорее как заходящее. Далее. Э, карты двора. Очень неудобно для начинающих в новой колоде тоже отсутствие надписей на картах двора в колоде нового образца в черной рамке стоит только номер номер 11 то есть карты двора пронумерованы 11 это паж, 12 рыцарь 13 королева и 14 соответственно король вот примеры рыцарей здесь есть надписи здесь надписей нет только номер то же самое касается королев и королей. В чем заключается неудобство работы с колодой в черной рамке? В том, что если здесь четко подписано, что это король жезлов, то здесь новичку может быть трудно. Почему? Потому что на карте присутствует не только шест, как символ масти жезлов, но также мы видим и большую вазу, которая является символом кубковой масти. И понять, кто же перед нами, довольно сложно. Номерные карты также не имеют номера. Но здесь понятно, здесь двойка кубков. Стоят два кубка на переднем плане. Здесь понятно, что это кубки. То же самое касается жезлов. Здесь тоже, в принципе, можно понять, что речь идет о масте жезлов. А вот карта семерка мечей. Вот здесь подписано. Семерка мечей. Seven of swords Семерка мечей. Смотрим. На карте присутствуют мечи, э, свечи, э, кубки, чаши. Э, то есть э, символы нескольких мастей. И понять, что это, также... Нереально. Вот поэтому я э, новичкам, которые э, только знакомятся с колодой Таро Казановы и купили новые издания с черной рамкой, рекомендую приобретать э, мою книгу Любовь, интрига, эротика Таро Казановы. потому что Глядя в книгу на изображение арканов и на их описание и значение, вам гораздо легче будет разобраться с картами, которые не имеют подписей. Вот. Хочу еще сказать, что новая колода с пожом мечей в черной рамке, она совершенно другая по энергетике. В ней акцент делается на интригу, на тайну, на скрытность, на, скажем так, подводные камни отношений, на тайные отношения, тайные романы. Вот. А колода старого образца с двумя масками на рубашке, она такая более открытая, я бы сказала, более романтичная, более элегантная, что ли, более утонченная. Желаю всем, кто работает с за новой, творческих и успехов.